Господь, благодарю Тебя за то, что Ты дал нам спасение и в завете Христа даруешь нам благодать слышать Слово. Благодарю Тебя за пастора, который передает Слово, за Евангелие Твое, ради которого апостолы полагали свою жизнь и которое дошло сейчас до нас. Господь, дай нам тоже силу Духа Святого, растворить это Слово верой, принять его, чтобы оно как живое Слово и действенное совершалось на наших местах. Мы не хотим слышать просто букву, мы хотим испытать еще больше силы Духа Святого в этот час. И пусть благословения пойдут на те места, где находится каждый слышащий это слово. Во имя Иисуса. Аминь. 아멘. 오늘 말씀을 함께 볼 본문은 요한복음 16장 24절입니다. Писание, которое мы сегодня вместе рассмотрим, от Иоанна 16:24. 네, 우리 한번 성경 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. 지금까지 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 아니하였으나 구하라 그리하면 받으리니 너희의 기쁨이 충만하리라. Да ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. 오늘은 1강으로 기도의 비밀에 관해서 함께 우리가 나눠보려고 합니다. И сегодня первую лекцию мы рассмотрим с темой тайна молитвы. 신앙생활에 있어서 가장 중요한 한 내용이 기도거든요. И самое важное содержание верующей жизни – это молитва. 그런데 우리 성도님들이 가장 어려워하는 것도 사실 또 기도이기도 해요. Но наши верующие, что им сходится самое тяжело, это молитва. 네, 뭐 대표 기도를 한다거나 하는 거는 어렵지 않은데 혼자 늘 하는 기도가 과연 되는가라고 물어보면 잘 안 된다고들 해요. Говорят, что представительная молитва легче, чем молитва, когда ты находишься один, еще тяжелее. 예, 기도에 대한 오해가 많이 있기 때문에 그렇습니다. Это потому что есть очень много недопониманий касаемо молитвы. 일단 먼저 우리가 알아보고 할 이게 뭐냐면 기도는 가장 행복한 시간을 누리는 겁니다. И молитва – это наслаждаться самой счастливой временем. 예, 이것부터가 잘 안 돼요. И начиная с этого у людей это не получается. 기도하는 시간이 행복해야 되는데 의외로 행복하다고 생각하는 분들이 많지 않습니다. И очень мало людей, которые думают, что когда они молятся, они счастливы. 또 여러분에게 물어볼게요. 기도하는 시간에 여러분이 힘을 얻습니까? И я хочу вас спросить, когда вы молитесь, вы обретаете силы? 기도를 하면서 왠지 걱정이 되고 염려가 됩니까? Или когда вы молитесь, вы наоборот начинаете еще больше переживать? 사람들은 어려울 때, 힘들 때 보통 기도를 해요. Люди в основном молятся тогда, когда у них трудности. 그러나 그렇게 기도를 하고 나서 힘을 얻느냐 하면 그렇지가 않아요. Но после этой молитвы они разве получают силы? Это не так. 기도하고 나서 약간의 위로는 받는다고 하지만 기도하고 나서 막 힘이 얻고 행복하고 감사하고 이래야 되는데 이게 잘 안 된다는 거죠. Говорят, что после такой молитвы люди в основном получают какое-то временное успокоение, но говорят то, что тяжело. 오늘 본문에 본문에 보면은 지금까지 너희가 내 이름으로 구하지 않았으나 이제 내 이름으로 구하면 너희의 기쁨이 충만하리라라고 얘기했어요. И сегодня в Местописании говорится то, что до ныне вы ничего не просили, но если вы будете молиться во имя Мое, будете просить и получите, чтобы радость ваша была совершенна. 자, 어떻게 해야 우리가 기도를 통해서 기쁨이 충만할 수 있겠습니까? И как нам нужно молиться, чтобы через молитву мы могли быть счастливы? 가장 먼저 우리의 영적 상태를 만드는 것부터 시작이 돼야 돼요. И самое главное, первое, это нужно сначала сделать свое духовное состояние. 우리가 기도를 할 때 그냥 감정을 가지고 하는 기도가 아니라 말씀을 붙잡고 기도해야 됩니다. Когда мы молимся, мы не должны молиться по нашим эмоциям, мы должны молиться именно ухватившись за Божье Слово. 하나님의 말씀을 언약으로 잡고 기도를 해야 되겠죠. Нужно молиться, ухватившись за Божий завет. 그 언약으로 잡는 것 중에 세 가지를 꼭 참고하셔야 И 됩니다. ухватившись за этот завет, вы должны всегда помнить о 3 вещах. 지금 하나님이 나와 함께 한다는 것을 믿고 기도해야 돼요. Верить и молиться именно то, что сейчас Бог находится вместе со мной. 하나님이 나와 함께 한다는 것이 안 믿어지는데 기도가 된다는 건 굉장히 어려운 겁니다. Очень тяжело, если я не верю в то, что Бог вместе со мной, и мне будет тяжело молиться. 뭐 어렵다기보다 아예 안 되겠죠.
Не то, что тяжело, вообще молитва не будет получаться. 지금 영으로 주의 성령께서 영으로 나와 함께 한다는 것이 여러분이 정말 믿어지셔야 돼요. Вы должны по правде верить в то, что сейчас Бог Духом пребывает вместе с вами. 그리고 우리와 함께 하나님은 함께 하신다는 것을 믿어야 돼요. И еще нужно верить в то, что сейчас Бог находится вместе с нами. 그래서 임마누엘의 하나님이 정말 믿어지셔야 И 됩니다. нужно верить в Бога Иммануила. 나와 함께 할 뿐만 아니라 우리와 함께 하시는 하나님이 믿어지셔야 돼요. Нужно верить в Бога не того, который только вместе со мной, а того, который еще и вместе с нами. 그리고 원네스의 하나님이 믿어지셔야 돼요. И также нужно верить в Бога единства. 모든 곳에 역사하시는 하나님이 믿어지셔야 돼요. Нужно верить в то, что в Бога, который действует везде. 시공간을 초월하여 모든 곳에서 하나님은 역사한다는 것이 믿어져야 돼요. Нужно верить в то, что Бог, происходя через пространство времени, пребывает вместе. 자, 그러려면 두 번째입니다. 기도의 원리가 있어요. И во-вторых, есть принципы молитвы. 여러분이 5분을 기도하더라도 기도의 원리를 알고 기도하셔야 돼요. Даже если вы будете молиться 5 минут, вы должны сначала знать о принципе. 우리는 기도를 할 때 사람의 말을 생각하면서 기도할 때가 많아요. Очень много случаев, когда мы молимся, слушая людские слова. 여러분, 사람의 말을 기억하면 염려와 걱정밖에 안 생겨요. Если вы будете запоминать только людские слова, вы будете только переживать. 그래서 염려와 걱정을 붙잡고 기도하면 안 돼요. И поэтому нельзя, ухватившись за трудности, молиться. 그래서 기도를 할 때 사람의 말이 떠오르는 것이 아니라 사람들의 말 속에서 하나님의 말씀을 가지고 기도해야 됩니다. Когда вы молитесь, вы не должны, вспоминая людские слова, молиться. Вы должны через эти людские слова выявить то, что хочет сказать вам Бог. 사람의 말은 참고하는 거예요. А людские слова мы должны просто учить, чтобы... 사람의 말을 붙잡고 기도하면 안 됩니다. И нельзя хватиться за людские слова, молиться. 하나님의 말씀을 붙잡고 기도해야 돼요. Нужно молиться, хватившись за Божье Слово. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 많이 묵상하면 거기에서 우리는 많은 기도의 문이 열리기 시작합니다. Если мы будем размышлять над Божьим Словом, то мы начинаем молиться. 또 기도를 통해서 현실만 보는 게 아니라 그 속에 있는 영적 사실을 보는 기도가 돼야 돼요. И нужно, чтобы получалась молитва не та, которая видит только реальность, но та, которая видит еще и духовную правду. 그래서 우리가 기도를 할 때 현실을 생각하면 굉장히 답답합니다. И когда мы молимся, и мы начинаем вспоминать о реальности, нам будет некомфортно. 현실만 보면 걱정스러워요. Потому что если мы будем смотреть только на реальность, мы будем переживать. 영적 사실을 보고 기도해야 됩니다. Нужно, смотрев именно на духовную реальность и правду, молиться. 다윗 왕이 시편에 보면 많은 기도가 나오죠. Если посмотреть Псалом, то царь Давид, он очень много молился. 다윗 왕이 현실만 보고 기도했으면 아주 답답했을 겁니다. Если бы царь Давид смотрел только на реальность, то, что, видимо, молился, наверное, ему было бы тяжело. 다윗은 현실을 보지 않고 그곳에 하나님의 영적 사실을 보고 기도했어요. Давид, он не смотрел на реальность и молился, он смотрел именно на духовную реальность. 그 속에 있는 하나님의 계획을 놓고 하나님의 뜻을 놓고 기도했어요. И он именно молился касаемо о Божьем плане. 우리가 사람의 말을 듣고 기도가 시작될 수는 있어요. Да, мы можем, послушавшись людским словам, начинать молиться. 여러분 혹시 뉴스를 보거나 세상 돌아가는 소식을 들으면 일단 걱정이 되죠. Если вы смотрите новости или то, что происходит в миру, вы же начинаете переживать. 이제 그것이 우리가 기도가 되어지는 어떤 시작점은 될 수 있습니다. Это может стать началом нашей молитвы. 근데 그 생각만 붙잡고 기도하면 행복할 수가 없어요. Но если молиться только об этом, то мы не можем быть счастливы. 또 힘이 나는 게 아니라 힘이 빠져요. Мы не будем обретать силы, они будут, наоборот, уходить. 그 속에서 하나님의 말씀을 찾아내야 우리가 힘이 납니다. И нужно выявить в этих проблемах Божий план, только тогда у нас будут появляться силы. 왜 우리나라에 전쟁이 일어났을까? И почему же в нашей стране происходит война? 이 전쟁을 놓고 사람의 말만 듣고 기도하면 답답할 겁니다. Если вы будете смотреть только на войну и слушать людские слова и молиться, вам будет тяжело. 왜 하나님은 이 전쟁을 허락하시며 이 전쟁을 통해 하시려는 뜻이 뭘까를 찾아내면 여러분은 행복하고 힘이 날 겁니다. Вы будете счастливы и обретать силы только тогда, когда вы будете у Бога спрашивать и молиться, почему же Бог допустил эту войну. 또한 우리는 문제와 위기와 갈등을 만날 수 있는 일들이 많을 거예요. И впереди будет еще очень много таких случаев, когда у нас будет проблемы, кризисы.
우리는 문제가 오면 문제를 당장 해결해 달라고 기도를 합니다. Если к нам приходят проблемы, мы молимся, чтобы Бог разрешил прямо сейчас. 위기가 오면 위기에서 피해 달라고 기도를 합니다. Или когда к нам приходит кризис, мы молимся, чтобы мы смогли избежать. 갈등이 오면 갈등에서 그 해결해 달라고 기도를 합니다. Или когда к нам приходит колебание, мы молимся, чтобы Бог разрешил его. 그렇게 기도하면요, 마음이 답답해져요. Если вы будете так молиться, то в душе у вас будет некомфортно. 그렇게 기도하면 여러분, 마음이 행복하지 않을 겁니다. Если вы будете так молиться, вы будете несчастливы в душе. 문제를 놓고 기도하는 중에 그 문제 속에 하나님의 답을 찾아내야 돼요. Когда вы будете молиться именно касаемо этой проблемы, но вы должны внутри этой проблемы найти Божий ответ. 왜 이 문제를 허락했을까? 그 답을 찾아내야 돼요. Выявить ответ, почему же Бог допустил эту проблему. 그 답을 찾지 못하면 그 문제 생각하다가 답답해서 못 견딜 겁니다. Не сможете выявить внутри этой проблемы ответ, то вам будет, самому себе будет некомфортно. 갈등만 생각하면 답답해서 안 될 겁니다. Если вы будете смотреть только на колебания, то тоже будет некомфортно. 우리는 그 문제 속에 하나님의 중요한 그 갈등을 주신 이유가 있어요. 거기서 갱신을 찾아내야 됩니다. У Бога есть причина, почему же Он дал эту проблему, и нам необходимо выявить это. 위기 속에서는 하나님의 기회를 찾아내야 돼요. И внутри кризиса нужно выявить Божий шаг. 신명기 8장 그 2절을 한번 보겠습니다. 2절로 3절. 신명기 8장 2절로 3절이요. 신명기 8장 2절로 3절. Рассмотрим Второзаконие, 8 глава, с 2 по 3 стих. 자, 우리가 이 내용을 뭐냐면 이스라엘 백성의 40년 광야길을 가게 한 그 이유입니다. И здесь говорится о причине, почему же Бог допустил, чтобы израильский народ в течение 40 лет шел по пустыне. 자, 이스라엘 백성이 출애굽한 이후에 40년을 광야길을 걸었어요. И после исхода израильский народ в течение 40 лет шли по пустыне. 답을 모르고 40년 광야길만 가면 얼마나 답답하겠습니까? Насколько было им тяжело в течение 40 лет, не зная ответа, идти по пустыне. 하나님의 계획을 모르고 40년 광야의 길을 놓고 기도하면 얼마나 막막하겠어요? И насколько было им тяжело, то, что они не видели. 근데 답을 알면 달라집니다. А если человек знает ответ, станет по-другому. 자, 우리 한번 신명기 8장 2절로 3절을 다 같이 한번 읽어보겠습니다. Давайте все вместе прочитаем Второзаконие, 8 глава, с 2 по 3 стих. 네 하나님 여호와께서 이 40년 동안 네게 광야길을 걷게 하신 것을 기억하라. 이는 너를 낮추시며 너를 시험하사 네 마음이 어떠한지 그 명령을 지키는지 지키지 않는지를 알게 하려 하심이라. 너를 낮추시며 너를 줄이게 하시며 또 너로 알지 못하며 내 조상도 알지 못하던 만나를 네게 먹이신 것은 사람이 떡으로만 사는 것이 아니요 여호와 입에서 나오는 모든 말씀으로 사는 줄을 네가 알게 하려 하심이라. 한번 읽어줘봐. И помни весь путь, который вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, который не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. 8장 16절에 가도 같은 얘기입니다. И также 8 глава в 16 стихе одинаковое местописание. 내 조상도 알지 못하던 만나를 광야에서 너게 먹이셨나니 이는 다 너를 낮추시며 너를 시험하사 마침내 내게 복을 주려 하심이었느니라. Говорится, питал тебя в пустыне манною, которую не знал ты и не знали отцы твои, дабы смирить тебя и испытать тебя, чтобы впоследствии сделать тебе добро. 그래서 광야길을 가는 모세와 여호수아 갈렙의 기도는 달랐어요. И поэтому у Моисея и Иисуса Навина, которые тоже шли по пустыне, была другая молитва. 그러나 나머지 이스라엘 백성들은 광야길을 가면서 늘 근심 속에 살았어요. Но другие люди, израильский народ, идя по пустыне, они всегда находились в каких-то нуждах. 그들의 기도는 달랐습니다. Ихняя молитва тоже была другая. 그 광야를 빨리 벗어나게 해달라고 아마 기도했을 겁니다. Они, наверное, только молились о том, чтобы побыстрее выбраться из этой пустыни. 그러나 모세와 여호수아 갈렙은 달랐어요. Но Моисей и Иисус Навин были другие. 하나님이 우리를 복 주시려고 이 훈련의 과정을 걷게 하는 거구나.
Они говорили то, что Бог, чтобы нас воспитать в таком обучении, допустил нам это. 그래서 광야길이 행복했던 거예요. И поэтому они были счастливы, пока шли по пустыне. 그래서 광야길을 가면서 그들은 힘이 났어요. И пока они шли по пустыне, они, наоборот, обретали сил. 똑같은 문제를 겪는데 누구는 힘이 나고 누구는 힘이 빠질 수 있다는 거예요. Проходили через одинаковую проблему, но кто-то обретал силы, а кто-то их терял. 이게 기도의 비밀이에요. Это и есть тайна молитвы. 그럼 누구의 기도가 응답됐을까요? Если так, то чья же молитва получила ответ? 원망하고 힘들어했던 사람들의 기도는 어떻게 끝났죠? И как же закончилась молитва тех людей, которые роптали? 그들은 다 광야에서 죽고 말았습니다. Они все погибли в пустыне. 그러나 여호수아 갈렙의 기도는 달랐죠. У Моисея и Иисуса Навина были другая молитва была. 가나안을 정복하는 응답으로 왔습니다. Они получили такой ответ, что они завоевали ханаанскую землю. 우리가 이 비밀을 알면 기도의 시간은 굉장히 행복하고 기도의 시간은 굉장히 힘이 나는 거예요. Если мы будем знать эту тайну, то время молитвы для нас станет счастливым временем и временем, когда мы будем обретать силы. 그래서 기도의 비밀을 찾아야 됩니다. И поэтому нужно выявить тайну молитвы. 나에게 일어난 문제 속에서 기도의 비밀을 찾아야 됩니다. Нужно выявить тайну молитвы в проблемах, которые сейчас есть у меня. 뭐 보통 가난의 문제도 문제겠죠. Конечно, проблема бедности – это тоже проблема. 뭔가 할 수 없는 무능의 문제도 문제겠죠. И проблема также в том, что есть бессилие. 고통스러운 환경도 생각지 않는 환경과 사건도 문제겠죠. И окружение, в котором есть страдания, это тоже проблема. 이때 우리는 가난을 허락하신 하나님의 그 가난 속에서 원인을 발견해야 돼요. В это время нужно выявить причину. 그러면 그것이 나에게 발판이 될 것입니다. И если так, то это для нас станет базой. 왜 무능하지 하고 원망할 게 아니라 이건 오래된 것이고 여기서 갱신을 하면 됩니다. И мы не будем роптать, почему так получается. Мы будем просто заново обновляться. 이 환경 문제 때문에 이것 때문에 괴로워하고 시험도 오고 할 것이 아니라 여기서 하나님의 숨은 계획을 발견하면 될 것입니다. И мы не будем роптать на окружение, которое сейчас у меня. Мы, наоборот, будем выявлять сокрытый Божий план в этом. 하나님은 새로 시작하라는 뜻이 있어요. Есть у Божия такой замысел, чтобы начать заново. 그리스도 안에서 우리는 새로운 피조물이기 때문에 Потому что внутри, в Иисусе Христе, мы новое творение. 지난날의 것을 잊고 새로 시작해야 됩니다. Нужно забыть о том, что было в прошлом, нужно начать заново. 지난날에 내가 가졌던 관심과 중심을 바꿔야 돼요. И нужно изменить все свои хотения, которые были в прошлом. 나밖에 모르고 물질밖에 모르고 성공밖에 몰랐던 생각의 중심을 바꿔야 돼요. Нужно изменить свои мысли, которые когда-то думали только о себе. 창세기 3장, 6장, 11장의 중심에서 사도행전 1장, 3장, 8절로 바꿔야 됩니다. И нужно выйти из центра Бытия 3:11, и нужно изменить его. 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 성령의 역사로 우리의 삶을 바꿔야 돼요. Нужно изменить нашу жизнь именно на Деяние 1:1-3:8. 우리는 하찮은 존재가 아닙니다. И мы не просто обычные люди. 우리는 아주 소중한 사람이에요. Мы очень ценные люди. 소중한 사람을 넘어서 우리는 중요한 사람들입니다. Мы не только ценные люди, мы важные люди. 나에게 나타난 문제 속에서 나를 새롭게 발견해야 돼요. И нужно выявить себя заново в проблеме, которая сейчас есть у меня. 노바디에서 새로 시작하라는 겁니다. Начинать именно с места, где ничего нету. 지금 우크라이나의 상황만 보면 여러분 답답할 겁니다. Если сейчас вы посмотрите на ситуацию в Украине, в душе сейчас вам тяжело. 근데 하나님의 계획을 보면요. 모든 것을 새로 시작할 절호의 찬스예요. 정말 중요한 기회일 겁니다. Но если посмотреть на Божий план, то это станет наилучшим шансом, чтобы возобновиться, обновиться и начать заново. 이게 상처 속에 있을 문제가 아닙니다. 새로운 도전을 해야 할 절호의 찬스가 온 거예요. Это не такая ситуация, чтобы получать раны, а именно наилучший шанс, чтобы получить ответы. 오직 복음이면 된다는 것을 증거할 사람들이 여러분들입니다. Именно вы являетесь теми людьми, которые будут возвещать только о Христе. 자, 두 번째는 우리가 교회에서 걸림돌이 있을 수 있습니다. И во-вторых, в наших церквях могут быть какие-то помощи. 많은 사람들이 자신의 문제 때문에 기도하고 또 교회에서의 문제 때문에 기도하는 경우가 많거든요. Есть очень много таких людей, которые молятся только о своих проблемах. 대부분의 교회 안에서는 사람 때문에 갈등하는 경우가 많아요. И в основном внутри церкви люди начинают ссориться между собой. 근데 그건 큰 오해입니다.
Это большое недопонимание. 교회의 사람들의 오해 중에 하나가 뭐냐면 왜 저런 수준 낮은 사람이 있을까? 이렇게 하는 경우가 가장 큰 오해예요. И самое большое недопонимание людей внутри церкви это то, что они осуждают человека, смотрят на него и говорят, почему же он такой? 주님은요, 연약한 자를 들어서 귀하게 쓰시는 게 하나님의 계획입니다. Божий план в том, чтобы слабого использовать сильного. 그래서 교회 안에는 다양한 사람이 있는 게 맞아요. То, что внутри церкви есть очень множество различных людей. 여러 종류의 사람들이 있어야 됩니다. И в церкви должны быть разные типы людей. 어떤 면에서 수준 높은 사람만 있다. 그건 참 교회 축복을 제대로 받기 어려울 В 겁니다. какой-то степени, если внутри церкви есть только люди, которые выше всех, то будет тяжело. 교회를 새롭게 이해하는 시간표가 돼야 됩니다. И нужно, чтобы было такое расписание новое, чтобы понять заново. 초대교회는 갈릴리 사람들로 구성되어 있어요. И верующие ранние церкви были именно заполнены галилейскими людьми. 초대교회는 바리새인들, 서기관들로 구성되어 있지 않았습니다. Ранняя церковь, там не было фарисеев и саддукеев. 만약에 바리새인, 서기관들로 구성되어 있더라면 세계복음은 불가능했을 겁니다. А что если бы в ранней церкви были только фарисеи и книжники, то евангелизация всего мира была бы невозможна. 어떤 면에서 부족한 사람들이 있는 것이 더 교회다울 모습을 갖출 겁니다. В какой-то степени в церкви, где есть немножко недостаточные люди, то это может быть еще лучше. 왜냐하면 오직 그리스도가 나에게 필요하다, 오직 하나님이 필요하다고 하는 사람들이 모이게 되니까 그렇습니다. Почему? Потому что там собираются только люди, которые нуждаются только во Христе. 고린도전서 1장 27절로 29절까지를 한번 읽어보겠습니다. И давайте прочитаем 1 Коринфянам, 1 глава с 27 по 29 стих. 고린도전서 1장 27절로 29절입니다. 1 Коринфянам с 27 по 29 стих. 한번 읽어보겠어요. 그러나 하나님께서 세상의 미련한 것들을 택하사 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하려 하시고 세상의 약한 것들을 택하사 강한 것들을 부끄럽게 하시려 하시고 하나님께 세상의 천한 것과 멸시받는 것들을 없는 것들을 택하사 있는 것들을 폐하려 하시나니 이는 아무 육체도 하나님 앞에서 자랑하지 못하게 하라 하십니다. Но Бог избрал немудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощный мира избрал Бог, чтобы посрамить сильные, и незнатное мира, и ничтожное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее. 그래서 우리가 어떤 교회에서 연약한 사람, 부족한 사람, 수준이 이상한 사람을 보더라도 그것 때문에 기도할 때 그 문제가 해결되려고 기도하는 게 아니라 교회를 이해할 수 있는 기회로 삼으면 기도하면서 큰 힘이 납니다. И несмотря на таких необычных людей внутри церкви, мы не должны молиться только о них, мы должны стараться понять их. 그래서 우리가 시험이 든다거나 우리가 나도 모르게 분열이 일어난다는 것은 교회의 축복을 놓쳤기 때문에 그렇습니다. Если я искушаюсь, то это обозначает о том, что я упускаю Божье благословение. 그릇을 키우는 기회로 삼으셔야 돼요. Чтобы это стало шансом, наоборот, расширить свою часть, 모든 다양성을 이해하고 수용하고 초월하는 기회로 삼아야 돼요. воспользоваться таким шансом, чтобы постараться всех понять. 기도를 통해서 이 부분이 여러분에게 묵상되어지고 깨달아진다면 행복한 시간이 되고 힘을 얻는 시간이 될 것입니다. Если через молитву вы будете наслаждаться этим, то для вас, наоборот, это время стания счастливой. 그렇게 사람을 보면서 우리는 많은 것들을 이해해야 됩니다. И в особенности, смотря на людей, мы должны понимать много. 저도 옛날에 저를 굉장히 힘들게 했던 사람을 넣고 기도를 하려고 하면 기도가 안 되더라고요. И я тоже раньше, когда-то давно, молился о том человеке, которого прям не любил, но у меня не получалось. 자꾸 내가 그 사람을 사랑해야 되는데 하면서 이 사랑이 안 돼요. Я молился о том, что я, наоборот, должен любить этого человека, но у меня это не получалось. 또 사랑하는 마음이 안 생기니까 또 난 괴롭더라고요. И мне было еще тяжелее, потому что у меня и в душе не было. 이것은 나의 인격과 노력으로 모든 걸 하려고 했기 때문에 기도가 안 된 겁니다. И молитва тогда не получалась, потому что я все сам хотел. 사람에 대한 이해가 잘못돼 있어 그랬어요. И это потому что я неправильно понимал людей. 우리는 기도를 할 때 모든 사람은 과거에 상처가 있다는 것을 이해해야 돼요. И когда мы смотрим на человека, мы должны понимать о том, что многие люди находятся в ранах прошлого. 모든 사람이 현재 문제 속에 있다는 것을 이해해야 돼요.
понимаем в том, что многие люди находятся в проблемах настоящего. 모든 사람은 미래를 걱정하고 있다는 것을 알고 있어야 돼요. И также нам нужно заблаговременно знать о том, что многие люди переживают о своем будущем. 그렇다면 우리의 기도는 어떻게 돼야 될까요? Если так, то какая молитва у нас должна быть? 그 모든 사람에게 복음이 필요하구나라고 생각하면 됩니다. Что этим людям нужно Евангелие. 내가 누군가를 인간 감성적으로 느낌으로 사랑해주고 용서하고 이게 중요한 게 아니에요. Важно не то, чтобы по-плоскому любить кого-то. 가장 큰 사랑은 복음을 전달해 주는 겁니다. Самая большая любовь – это возвещать Евангелие. 가장 큰 사랑을 복음이 필요하다고 그를 위해 기도해 주는 게 가장 큰 사랑이에요. Самая большая любовь – это молиться за этого человека и думать о том, что этому человеку необходимо Евангелие. 혹시 여러분을 힘들게 하는 사람이 있습니까? И есть среди вас, вашего окружения люди, которые сейчас мучают вас. 여러분 인간적으로 그 사람을 좋아하려고 하거나 사랑하려고 하는 노력하지 마세요. И я прошу вас, не старайтесь по-плоскому как-то понимать и любить этого человека. 그 사람에게 그리스도가 이해되고 복음이 이해될 수 있도록 해달라고 기도하는 게 가장 중요합니다. Самое важное – это молиться за этого человека так, чтобы он смог принять Христа. 그 사람이 복음을 모를 수도 있어요. Этот человек может не знать об Евангелии. 복음을 거부할 수도 있습니다. Он может также отвергать, 근데 그건 중요하지 않습니다. но это не важно. 내가 그를 위하여 그렇게 기도했다는 나의 상태가 중요한 겁니다. Важно мое состояние, которое молится за этого человека, 내 상태를 하나님이 아신다는 거예요. потому что Бог знает мое состояние. 그것을 여러분이 행복한 시간을 갖게 되고 여러분이 힘을 얻는 시간이 될 것입니다. И эта молитва времени станет для вас счастливым временем и временем, когда вы будете обретать силы. 자, 말씀을 맺습니다. И я дам заключение. 성삼위 하나님은 지금도 우리와 함께하고 계세요. И истинный Бог сейчас находится вместе с нами. 성삼위 하나님은 구원받은 모든 사람에게 말씀으로 함께하시고 말씀으로 역사하고 계세요. И триединый Бог пребывает вместе с людьми, которые получили спасение, и через Божье Слово пребывает и исполняет. 이 사실을 믿는 사람들이 움직이는 현장마다 주의 천군 천사를 동원하여 우리와 함께하시고 계십니다. И люди, которые верят в это, где бы они ни находились, Божьи ангелы находятся вместе с ними. 여러분이 하나님의 말씀을 놓고 기도하고 하나님의 뜻을 놓고 기도한다면 그곳에 주의 천군 천사가 함께할 것입니다. Если вы будете наслаждаться Богом и молиться, то на этом месте войск ангела будут пребывать вместе с вами. 시편 103편 20절로 22절 이런 말씀이 있어요. 103편 20절에서 22절. Псалом 103 глава с 20 по 22 стих. 여호와의 말씀을 행하는 곳에 있는 천사여 이렇게 나옵니다. 시편 103편 20절로 22절. Псалом 103 глава с 20 по 22 стих. 자, 여호와의 말씀을 행하는 곳에 Два. 활동하는 천사여. Благословите, 말씀을 이루는 곳에 있는 여호와의 천사여. благословите Господа все ангелы Его, крепкие силы, исполняющие Слово Его, повинуясь глазу Слова Его. 21절에는요. 그의 뜻을 행하는 곳에 있는 천군이요. Благословите Господа все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. 그가 다스리는 모든 곳에 있는 너희여. 천군과 천사를 말하는 거죠. То есть благословите Господа все дела Его во всех местах, владычество Его. Благослови душа моя Господа. 여러분이 정말로 기도를 누리고 있을 때 하나님의 뜻을 놓고 여러분이 조금만 묵상할 수 있다면 천사와 천군이 함께할 것입니다. Если когда вы будете молиться о Божьем замысле, то Божьи ангелы будут пребывать вместе с вами. 바로 그 사람을 통해 이 시대, 재앙 시대, 그 고난 시대, 이 정신 문제 시대를 바꾸는 주역으로 쓰실 것입니다. Если вы будете молиться такой молитвой, то Бог через вас остановит все бедствия, страдания, также психические проблемы, которые сейчас есть. 그래서 이 비밀이 여러분의 현장에 만나는 모든 사람에게 증거될 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы эта тайна могла передаться вашему окружению. 그래서 여러분이 기도하는 시간에 가장 행복한 시간이 될 수 있다면 최고의 응답입니다. Если именно когда вы молитесь, это для вас очень самое счастливое время, вы самые благословенные люди. 여러분이 기도하는 시간에 힘을 얻을 수 있다면
최고의 축복입니다. Если вы, когда молитесь, обретаете силу, это наилучшее благословение. 그래서 주님이 말씀합니다. И поэтому Господь 너희가 говорит, 기도하면 기쁨이 충만하리라. что когда вы будете молиться, то радость будет. 이때 여러분의 만남, 여러분의 현장, 여러분의 그 모든 곳에 하나님의 역사가 일어날 것입니다. И именно после этого, куда бы вы ни ходили, с кем бы ни встречались, будут происходить Божьи действия. 그 모델적인 사람이 다윗왕입니다. И именно представительный человек — это царь Давид. 다윗이 광야길로 도망 다닐 때 시편에 있는 말씀이 바로 그의 고백이었던 거죠. И когда царь Давид находился в бегах, именно Псалом — это была исповедью его. 어느 날 하나님은 그의 기도를 따라 시간표에 따라 응답을 하셨습니다. И в один день, именно по Божьему расписанию, Бог исполнил все это. 이 기도의 비밀을 누리는 우리 귀한 사명자 여러분 되시길 주의 이름으로 축원합니다. И я желаю, чтобы вы стали теми служителями, которые наслаждаются тайной молитвой. 자, 이어서 주님은 어떤 일꾼을 쓰시는가라는 제목의 말씀을 함께 나누려고 합니다. И вторую лекцию продолжим с темой, какого же работника использует Бог. 마태복음 16장 13절로 20절에 있는 말씀을 우리 함께 보겠습니다. И рассмотрим Писание от Матфея, 16 глава, 17 по 20 стих. 자, 이 마태복음 16장 13절로 20절을 보면 예수님께서 빌립보 가이사라 지방에 갔을 때 일어났던 이야기입니다. И здесь говорится о той ситуации, когда Иисус пришел в страны Кесарии. 자, 현대 기독교인의 가장 큰 문제가 몇 가지가 있어요. И самая большая проблема современных верующих. 첫째는 하나님이 살아 계심에 대해서 믿음이 없어요. Первое, это они не верят в то, что Бог живой. 두 번째는 하나님께서 성도들을 세밀하게 다스리고 계시다는 체험이 없어요. И во-вторых, у них нет такого испытания, то, что Бог, Он действует. 교리적으로 사람들이 듣기는 했지만 실제로 본인들에게 그 믿음이 없어요. Они, конечно, слышали, но у самих нету веры, 그런 체험이 없어요. потому что они не испытывали это. 하나님에 대한 단어는 아는데 하나님이 살아있다고 하는 것을 실제로는 체험을 못하고 있어요. Они знают просто слово Бог, но они сами лично не испытали то, что Бог живой. 지금 하나님이 우리와 함께하고 있다는 것에 대해서 체험이 없어요. И нет такого испытания, то, что сейчас Бог находится вместе со мной. 자, 이것을 체험할 수 있는 길이 두 가지가 있어요. И есть два способа испытать это. 하나는 말씀 성취를 통해서 우리가 알 수 있습니다. Первое, это мы можем узнать через исполнение Слова Божьего, 또 하나는 기도 응답을 통해서 알 수가 있고요. через ответы на молитву. 자, 근데 말씀 성취와 기도 응답은 어떻게 알 수 있을까요? Но если так, то как мы можем узнать то, что Слово исполнилось, и я получу ответы на свою молитву? 오늘날 젊은이들이 거의 교회를 떠나고 있어요. И на этот день очень много молодых людей, они уходят в церковь. 지금 유럽은 말도 못하게 심각합니다. И в Европе сейчас еще хуже. 유럽의 기독교는 다 무너지고 거기에 모슬렘이 자리를 잡고 있어요. И сейчас в Европе христианство все больше уменьшается, и мусульманов и исламистов становится еще больше. 그 사람들이 공통적으로 하는 얘기가 있어요. И есть одинаковое то, что они говорят. 하나님을 믿어지지 않는다 이렇게 얘기해요. Они говорят то, что невозможно поверить в Бога. 자, 이것을 해결할 수 있는 길이 딱 하나 있습니다. И есть только один способ разрешить это. 말씀이 성취된다는 것을 체험할 수 있고 기도가 응답된다는 걸 체험할 수 있다면 믿겠지요. Они будут начинать верить, если они сами испытают то, что Слово Божие оно исполняется, а ответы человек получает. 이 두 가지를 사실적으로 체험할 수 있는 현장이 뭐냐? 복음을 전할 때입니다. И когда это мы можем испытать, когда мы будем говорить об Евангелии. 그냥 예배를 드리고 예배의 말씀만 들어가지고는 알 수가 없어요. Мы не можем познать, если мы будем только присутствовать на богослужении и слушать. 복음을 전해봐야 됩니다. Нам нужно самим возвещать об Евангелии. 그냥 복음이 아니에요. 오직 복음을 전해봐야 돼요. И только говорить об Евангелии, нужно говорить только об Евангелии. 저도 어려서부터 교회를 다녔어요. И я тоже с самого детства ходила в церковь. 부모님을 따라서 교회를 다녔기 때문에 부모님이 신앙생활하는 걸 봤어요. И так как мои родители были верующими, и я
рос, видев, как они ходили в церковь. 우리 부모님을 보면서 정말 믿고 싶어 한다라는 것을 옆에서 봤어요. И смотря на своих родителей, я видел то, что они говорили, что они хотят верить. 근데 그 우리 부모님을 보면서 하나님이 살아계시구나 이렇게 보여지지 않았어요. Но смотря на своих родителей, я не смог увидеть то, что Бог живой. 도리어 부모님들은 신앙생활을 하면서 때로는 무너지고 갈등하는 거 보면서 하나님이 살아계시다는 게 더 난 의심이 됐어요. И смотря на колебания, проблемы своих родителей, я еще больше сомневался о том, что Бог живой. 언제 이것이 바뀌었냐면 내가 복음을 정확히 듣고 이 복음을 전해봤을 때입니다. И когда я конкретно осознал то, что Бог живой, это когда я познал конкретно о настоящем четком Евангелии, когда сам проповедовал. 정확한 복음을 들어본 적도 없었지만 이 정확한 복음을 듣게 되니까 생각이 많이 바뀌었어요. И так как до этого я не слушал об Евангелии, и после того, как я услышал об этом, мои мысли изменились. 많은 사람이 예수님을 믿는다고 하는데 세례 요한처럼 엘리야처럼 에레미야처럼 선지자 중에 하나처럼 거의 그렇게 여기고 있습니다. И многие люди, даже сейчас, смотря на... И тогда, в то время, смотря на Иисуса, думали, принимали как за одного из пророков, или как за Иоанна Крестителя, или как за Еремию. 이건 예수님을 그렇게 믿는다기보다는 예수님을 통해서 그런 모습을 찾고 싶은 거죠. И они просто, смотря на Иисуса, хотели, чтобы он был похож на них. 사회 정의를 하는 것이 올바른 신앙이냐라고 생각하고 싶은 거죠. И они думали, что будет правильно вести правильный социум. 뭔가 신비한 걸 체험하는 것이 이게 올바른 신앙일까? 이게 좋은 신앙일까? 이렇게 생각하고 싶은 거죠. И они думали, правильная вера — это, наверное, жить по таким хорошим делам. 어려운 사람을 도와주고 가난한 사람을 도와주는 것이 올바른 신앙이고 좋은 신앙이지 않을까라고 생각하고 싶은 거죠. И даже думаю, что правильная вера — это помогать людям, которые нуждаются. 교회 그리고 이 뭔가 종교적인 생활을 하고 그 뭔가 교훈을 얻는 것이 좋은 신앙이고 싶은 생각이 있는 것이지요. И, наверное, хотели принимать веру за то, чтобы вести религиозную жизнь. 그러나 이것은 사실 믿음과는 상관이 없는 겁니다. Это все не имеет никакого отношения с верой. 그거는 어떤 면에서 믿어지지 않기 때문에 그런 방법으로라도 신앙생활을 하고 싶은 것뿐이에요. И в какой-то степени они просто даже хотя бы таким способом хотели вести верующую жизнь. 정말 복음이 믿어지는 거하고는 상관이 없는 겁니다. И это никакого отношения не имеет с Евангелием. 정말 예수가 그리스도라고 하는 것이 깨달아지는 날로부터 어떤 면에서 신앙생활이 시작됩니다. И с того момента, когда мы начинаем верить в то, что Иисус есть Христос, только тогда наша верующая жизнь начинается. 그러나 더 중요한 건 이 복음이 전해졌을 때 현장에 일어나는 그 변화를 통해서 하나님이 살아계심이 체험되어집니다. И самое важное, когда мы сами будем начинать говорить об Евангелии, тогда мы начинаем испытывать. 그래서 복음 전파에 온전히 삶을 한번 들여본다면 하나님이 살아계심을 가장 구체적으로 체험할 수 있을 겁니다. Если вы всю свою цель поставите на то, чтобы говорить, провозглашать только в Евангелии, то вы сможете испытать это. 이 복음을 전해보면 알 수 있습니다. Когда, если вы сами будете лично говорить кому-то об Евангелии, вы поймете. 전혀 희망 없는 사람이 복음 듣고 나서 바뀌는 걸 보게 될 겁니다. И вы начнете видеть человека, который изменился после Евангелия, даже который когда-то не имел никакой надежды, не давал. 전혀 가능성이 없던 사람이 복음을 듣고 변화되는 걸 보면서 다시 한번 우리는 하나님이 살아계심을 알게 될 것입니다. И мы начинаем заново понимать, что Бог живой и действующий только тогда, когда мы смотрим на человека, который изменился после того, как узнал об Евангелии. 마태복음 28장 20절에 이렇게 말씀했어요. От Матфея 28:20 говорится так. 내가 너희와 항상 함께 있으리라. Господь говорит, я пребуду с вами всегда. 항상 함께하는 하나님을 우리는 체험할 수 있어요. И мы можем испытать Бога, который находится с нами всегда. 어떤 예수님을 체험합니까? И какого же Иисуса мы будем испытывать? 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분을 우리가 알 수 있어요. Знать о том Боге, который имеет власть на небе и на земле. 이건 사람의 힘으로 할 수 있는 게 아니구나라는 걸 깨닫게 됩니다. И мы начинаем понимать о том, что людскими силами не получится. 제가 스스로 죽음을 생각하고 난 죽겠다 이렇게 하는 사람이 있었습니다. И был в окружении моего один человек, который хотел сам себя
покончить жизнь самоубийством. 모든 산업이 다 무너지고 사업이 무너지고 나서 절망해서 스스로 자살을 생각하는 분을 만난 적이 있어요. И я встретила однажды одного человека, у которого весь бизнес разрушился, и после этого он хотел закончить жизнь самоубийством. 그분에게 복음을 전했습니다. И я возвещала ему о благой вести. 근데 놀랍게도 이분은요, 기독교에 대해서 관심이 하나도 없는 분이었어요. Как неудивительно, этот человек никакого интереса не имел касаемо веры. 이분은 하나님을 전혀 인정하지 않는 분이었어요. Этот человек был когда-то человеком, который не признавал Бога. 근데 이분에게 복음을 전했는데 이분이요, 완전히 바뀌었어요. И после того, как я передал ему благую весть, этот человек изменился. 모든 삶이 바뀌었어요. Вся его жизнь изменилась. 그러면서 제가 깨달았습니다. 아, 복음의 능력이 이런 거구나. И я тогда понял то, что сила Евангелия, она такое. 하나님이 살아계시다는 게 이런 거구나. И то, что Бог является живым, оказывается такое. 마가복음 16장 20절에도 이런 말씀이 있습니다. И от Марка 16:20 также говорится так. 제자들이 나가 두루 전파할새 주께서 함께 역사하사 그 따르는 표적으로 말씀을 확실히 증언하였다. Они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкрепление слова последующими знамениями. 제가 몇 년 전에 그 살인을 하고 감옥에 있다가 나온 사람을 만났어요. И несколько лет назад я встретился с одним человеком, который вышел из тюрьмы, который когда-то убил человека. 예, 그 사람의 친구가 나를 소개해서 잠깐 만나게 된 겁니다. И я вслед с этим человеком меня познакомил его друг. 이 사람은 세상에 대해서 원망과 복수심이 가득했어요. У этого человека он был возгневанным, смотря на этот мир, и хотел отомстить. 제가 그분을 만나서 처음에 무슨 말을 할까 사실 고민이 좀 되더라고요. И я сначала немножко переживал, когда я с ним встречусь, о чем же я должен с ним говорить. 나를 만나기를 원치도 않았고, 근데 그 친구가 간절히 부탁해서 만나니까 이 잠깐의 만남에 과연 이게 변화가 있을까 이런 생각이 자꾸 들더라고요. И этот человек сам не хотел со мной встретиться, и я также думал, будут ли какие-то изменения, сомневался в этом, но так как его друг меня попросил встретиться, я встретился. 그때 그 사람에게 제가 이렇게 얘기했습니다. И тогда я сказал этому человеку так. 당신이 나를 만나고 싶지 않다면 난 당장 지금 이 자리를 떠나도 상관이 없다 그랬어요. Я сказал, если ты не хочешь со мной встретиться, я могу прямо сейчас встать и уйти. 그러나 친구가 나를 만나라고 그렇게 부탁했을 때는 이유가 있지 않겠냐. Но я сказал, у твоего же друга есть причина, почему же он так меня просил с тобой встретиться. 나는 목사기 때문에 당신에게 다른 얘기 해줄 게 없다. 오직 성경의 말씀을 한번 증거해주고 싶다 그랬어요. И я сказал, так как я являюсь пастором, я могу только тебе говорить только об одном, о Библии. 당신의 운명을 바꾸는 메시지를 한번 들어봐라. Я сказала, попробуй послушать о именно Божьем Слове, которое может изменить твою 이게 안 믿어도 상관없지만 한 번은 들었으면 좋겠다 생각한다 그랬어요. И я сказала, пусть даже если ты не веришь в это, я хочу, чтобы ты хотя бы один раз послушал меня. 놀랍게 제가 복음을 전했는데 이분이 울면서 영접을 했어요. И как неудивительно, я передавала благой весть, этот человек, он принял Христа. 자기 마음속에 있었던 그 원망과 분노 이것을 나한테 다 설명하기 시작했어요. И после этого начал плакать и рассказывать мне о том, почему же он был зол на этот мир. 자기는 말씀을 듣는 순간 이것이 마치 눈이 녹듯이 이게 녹는 것을 지금 너무 놀랍다 이렇게 나한테 얘기를 И 하더라고요. он после слова сказал то, что такое чувство, как будто снег растаял. 하나님이 살아계심을요, 성경의 그 기록이나 어떤 사람들의 이야기를 통해서 듣는 게 아니라 말씀이 복음이 정확하게 증거될 때 확인할 수 있습니다. И мы можем проверить то, что Бог является живым не только через Божье Слово и Писание, а только тогда, когда мы начинаем слушать о настоящем Евангелии. 나는 그 사람의 변화를 보면서 그 사람이 변화되는 것보다 더 충격인 건 내 자신의 변화였어요. И смотря на изменения этого человека, я не только получил шок, я получил даже шок от того, что от самого себя. 복음은 이렇게 놀라운 능력이 있구나. То, что у Евангелия есть, оказывается, огромная сила. 하나님은 2000년 전에만 존재하는 게 아니라 지금도 존재하는구나. То, что Бог существовал не только 2000 лет назад, даже и сейчас Он существует. 하나님은 지금도 살아 역사하시는 거예요. И даже сейчас Бог жив и действует. 사도행전 3장 1절로 12절에 보면 베드로와 요한이 성전 미문에 앉은 맹인을 봅니다. И Деяние 3:1-12 говорит о том, что Петр и Иоанн встретили хромого человека, который сидел у храма. 그
성전 미문에 있는 안진뱅에게 복음을 전해 그 사람을 이렇게 세우는 사건이 일어나요. И произошел такой случай, когда они передали Евангелие, и этот человек смог встать. 그 안진뱅이가 일어났기 때문에 그 안진뱅이 자신도 놀랐겠지만 더 놀란 것은 베드로, 요한이 더 놀랐을 겁니다. Не только этот хромой человек, который смог после этого ходить, получил шок, но даже Петр и Иоанн сами, они удивились. 베드로는 예수님이 떠나면 안 된다고 붙잡았던 사람이에요. Это тот человек, который однажды говорил, что нельзя, чтобы Иисус уходил. 예수님께서 내가 너와 함께 한다는 말을 처음에는 안 믿었던 사람이에요. Это тот человек, который вначале не верил в слова Иисуса, который говорил, что я буду вместе с тобой. 그러나 주님이 부활의 주님이 성령으로 지금 우리와 함께하고 있다는 것을 그때 분명하게 봤을 겁니다. Но, наверное, тогда четко испытал то, что воскресший Иисус сейчас пребывает. 복음을 전파해 봐야 하나님이 살아계심이 체험되어집니다. И только когда мы когда передаем Евангелие, тогда мы можем на себе испытать лично. 사도행전 8장 4절로 8절에 빌립이 사마리아 성에 가서 복음을 전해보고 나서 그때 깨달았어요. И Деяние 8:4-8, когда Филипп в Самарии проповедовал об Евангелии, тогда он тоже сам испытал. 절대로 복음을 들을 것 같지 않았던 사마리아가 복음 듣고 변화된 것을 가장 먼저 본 게 빌립 자신입니다. И Филипп, он вначале сам первый увидел то, что Самария, которая не давала никакой надежды, изменилась. 우리가 복음을 전파해봐야 하나님이 살아계심을 체험하게 됩니다. И только после того, когда мы сами будем передавать Евангелие, и мы можем испытать на себе то, что Бог является живым. 역사적인 인물도 우리는 알고 있습니다. Мы знаем также исторические лица. 바울의 인생을 봐도 놀랍지 않습니까? Несмотря на жизнь Павла, нам же удивительно. 영국에서 복음 운동했던 웨슬레를 봐도 우리는 놀라지 않습니까? И даже Уэсли, который когда-то вел движение в Англии. 미국에서 복음을 전했던 무디를 봐도 우리는 알 수 있죠. И даже смотря на Мути, который проповедовал в Америке, тоже удивительно. 복음을 전파한 사람들을 통해서 또 복음을 전해보면 하나님이 살아계심을 체험하게 됩니다. Используя то, что Бог является живым, смотря на людей, которые испытали это, и когда мы сами также испытываем. 지금도 주님은 복음 전파에 축복된 사역자를 하나님은 쓰시려고 하는 겁니다. И даже сейчас Бог хочет использовать такого же благословенного человека. 하나님이 어떤 사람을 쓰실까요? И какого же человека Бог использует? 정확한 복음을 아는 사람입니다. Человека, который знает точно Евангелие. 베드로가 이렇게 고백하죠. Исповедовал так. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Что Сын Бога живого. 이거는 베드로가 정말 예수님이 어떤 분인지를 가장 정확히 고백했다는 얘기 아니겠습니까? Что именно Петр является человеком, который четко понял о том, кем же является Христос. 이렇게 올바른 그리스도를 안 사람이 바로 사도 바울입니다. Именно апостол Павел, который понял об этом. 사도 바울은 빌립보서 3장 5절로 7절에 보니까 그는 과거에 완전 율법주의자였어요. И от Филиппийцам 3:5-7, если рассмотреть Павел, он в прошлом был законником. 그는 평생을 유대인으로 살면서 유대 율법을 지키는 걸 최고의 가치로 여겼습니다. И всю жизнь он жил как иудей, и он почитал и исследовал по законам. 그가 그리스도를 알고 나서 이 율법이라는 것이 별게 아니구나. 이거는 그야말로 배설물에 불과하구나라는 것을 그는 고백하기 시작합니다. И после того, как он узнал и познал Евангелие, он исповедовал так, что все почитаю за ссор, кроме Евангелия. 이렇게 복음의 중요성을 그야말로 평생을 믿어왔던 그 율법과 바꿀 정도로 그 율법을 버릴 만큼 이 그리스도는 그에게 충격적이었던 거죠. Даже что он настолько же испытал сильно Христа, человек, который был в прошлом таким, смог измениться полностью. 그렇게 충격적일 수 있었던 것은 사도행전 9장 1절로 10절에 보면 다메섹으로 갈 때 겪었던 그 체험입니다. И именно когда он это испытал, именно Деяние 9 глава с 1 по 10, когда он шел в Дамаск. 아마 지금까지 바울이 알았던 그 구약의 모든 내용이 그리스도, 예수 그리스도 안에서 완성됐다는 것을 처음으로 발견한 거죠. Он смог испытать на себя о том, что Христос, который говорился в Ветхом Завете, исполнился. 그리스도는 우리 인생 모든 것의 모든 것입니다. И Христос является всем нашей жизни. 오늘 또 인생 모든 답이 되시는 그리스도로 우리가 다시 한번 확신을 갖고 이것을 전하는 증인이 되기를 바랍니다. Чтобы сегодня мы были такими свидетелями, которые верим только во Христа.
하나님께서 쓰시는 두 번째 일꾼은요, 올바른 구원의 확신과 감격 있는 사람이에요. И второе это кого же Бог использует? Человека, который знает о правильном спасении. 정말 구원이라고 하는 것은 단순히 상황이 좀 좋아지는 게 아닙니다. И спасение это не то, что ситуация начинает меняться. 영원히 절대 불가능한 사건과 저주에서 빠져나오는 거예요. И спасение это когда человек выходит из вечного заклятия. 이 구원이라고 하는 것은 이건 억만금을 줘도 그거 가지고는 해결할 수 없는 문제입니다. Спасение это никакой ценой не сможет оправдаться. 인생 모든 문제가 죄와 사단과 지옥의 배경에서 오는 거잖아요. Все эти проблемы приходят с греха. 이게 해결되는 사건이라면 얼마나 감격스럽겠습니까? И настолько человек будет глубоко запечатлен, если испытает это на себе. 하박국서 3장 17절 19절에 보니까 그 하박국이 이 구원의 감격을 이렇게 노래합니다. Аввакум, 3 глава, 17 по 19 стих. 비록 무화과나무가 무성하지 못하고 포도나무에 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없으며 밭에 먹을 것이 없으며 우리 양에 없으며 외양간에 소가 없을지라도 난 여호와여 말미암아 즐거워하며 나의 구원의 하나님으로 말미암아 기뻐하리로다. 이런 고백. Аввакум исповедовался так, что хотя бы не расцвела смоковница и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. 정말 이 복음을 체험한 사람은 자신을 새롭게 봅니다. И человек, который действительно испытал на себе Евангелие, он смотрит на себя с новой стороны. 고린도전서 15장 8절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И 1 Коринфянам 15:8 Павел сказал так. 나는 맨 나중에 만삭되지 못하여 난 자 같은 내게도 주님은 보이셨다. Говорится, ибо я наименьший из апостолов и недостоин назваться апостолом, потому что гнал церковь Божию, но благодатью Божией есть то, что есть. 자기는 사실은 좀 모자라는 인간이었다 이런 말이죠. Он имел в виду то, что он был очень немощным человеком. 그런데 하나님의 은혜로 이 복음을 알게 됐다는 거예요. После всего этого я познал Евангелие. 디모데전서 1장 15절에서는요. 나는 죄인 중에 괴수였다는 거예요. И также 1 Тимофея 1:15 говорится, я был грешником. 우리가 복음 알기 이전에 내가 어떤 상태에 있는지를 아는 게 되게 중요합니다. Очень важно понимать о своем состоянии, кем же я был до того, как познал Евангелие. 바울은 이렇게 생각합니다. 나는 모자란 자였고 나는 정말 죄인 중에 괴수였다. И поэтому он сам говорил о себе, то, что до познания Евангелия я был грешником и гонителем. 근데 로마서 5장 8절에서 우리가 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨다. 이렇게. Но от Римлян 5:8 говорится, но Бог свою любовь нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. 자, 네 번째는 전도를 올바로 이해한 사람을 하나님이 쓰시는 겁니다. И в-четвертых, Бог использует того человека, который правильно понимает о проповедовании. 여러분, 전도가 뭡니까? Что такое проповедование? 정말 복음을 전하는 게 전도지요. Проповедование – это проповедовать только в Евангелии. 근데 이 복음을 전할 때 우리는 한 가지 생각을 하게 됩니다. Проповедовать Евангелие мы начинаем задумываться об одном. 사람들이 이걸 정말 이해할까? Поймут ли это люди? 사람들이 이걸 받아들일 수 있을까? Примут ли люди это? 그러나 인생의 운명을 바꾸는 건요. 세상의 좋은 지식과 정보로 바꾸는 게 아닙니다. Но судьбу человека невозможно изменить ценностями этого мира. 바울이 이렇게 얘기합니다. И Павел говорил так. 고린도전서 1장 21절에서요. 1 Коринфянам 1 глава 21 стих. 하나님의 지혜에 있어서는 이 세상이 자기 지혜로 하나님을 알지 못하지만 하나님께서는 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하신다. Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога и премудрости Божией, то благоугодно было Богу и родством проповеди спасти верующих. 전도가 어찌 보면 세상 사람의 눈에 가장 미련하게 보일 수 있습니다. В людских глазах проповедование может казаться странным. 그러나 이것은 영적으로 보면 가장 지혜로운 거예요. Если посмотреть духовно, то это самое мудрое. 10명을 전도하면 9명이 거부할 수 있습니다.
когда мы будем проповедовать 10 людям, то 9 человек могут отказаться. 30명을 전도해 보면요. 28명이 거부할 수 있어요. И если мы будем проповедовать 30 людям, то из них 28, они отпадут. 왜냐? 세상의 지혜로는 이해가 안 되는 거예요. Почему? Потому что с мудростями этого мира человек не понимает. 근데 이 복음은 보화 같은 거기 때문에 흔한 게 아닙니다. Евангелие это как ценный камень, поэтому 많은 선지자들과 많은 왕들이 알고 싶었지만 알 수 없는 게 어쩌면 복음이에요. и многие цари, многие правители хотели познать об Евангелии, но они не смогли. 그래서 로마서 16장 25절에도 이렇게 얘기하고 있습니다. И поэтому от римлянам 로마서 16장 25절에도 이렇게 말해요. 이 복음은 영세전에 감췄던 것이다. и в Русской Библии говорится от римлянам 14 глава, 21 стихе, то, что это Евангелие было сокрыто со времен. 그래서 하나님께서요. 주시기로 작정된 자, 알기로 작정된 자에게만 허락된 겁니다. И говорится, это Евангелие могут только познать те люди, которые Бог сам избрал. 사도행전 13장 48절에 영생을 주시기로 작정된 자는 땀이 있더라. И даже о деянии говорится 13:48. 그래서 많은 사람들이 복을 못 알아듣는다는 것에 대해서 여러분 절대로 낙심하거나 그것 때문에 실망할 게 하나도 없어요. И если будете проповедовать, и кто-то будет не принимать, вы не должны расстраиваться. 영생을 주시기로 작정된 자를 만나면 됩니다. Вы можете просто встретиться с тем человеком, которые были предуставлены к вечной жизни. 이건 많은 사람이 아니라 아주 소수예요. И таких людей немного, а мало. 보화를 찾는 심정으로 전하면 됩니다. И, проповедуя так, как будто вы ищете ценный камень. 그래서 복음을 알아듣는다는 것은 굉장히 충격적인 거예요. И поэтому очень большое то, что человек понимает, что такое Евангелие. 근데 바로 우리가 그 복음을 알고 우리가 전하고 있다니까 이 자체만 해도 놀라운 일이고 충격적인 일인 겁니다. И самое лучшее дело, то, что мы сами знаем о четком Евангелии, и сами можем проповедовать об этом. 그렇다면 구원받은 자가 누리는 축복이 뭘까요? Если так, то какое же благословение есть у спасенного человека? 하나님은 우리에게 이 복음을 알게 한 이유가 있어요. Почему же Бог допустил, чтобы мы смогли познать Евангелие? 땅끝까지 이 복음의 증인이 되라는 겁니다. Это для того, чтобы стать свидетелями до края земли. 그리고 우리에게 음부의 권세를 이기는 힘을 주셨어요. Дал силы одолевать врата ада. 사단의 권세를 이기는 힘을 줬다는 거예요. Дал нам силы побеждать над сатаной. 그리고 천국 열쇠를 우리에게 주셨어요. Также Господь дал нам в руки ключи Царствия Божьего. 열쇠가 뭡니까? А что такое ключи? 문을 따는 거잖아요. Это когда вы открываете книгу, 인생 모든 문제의 열쇠는 복음입니다. когда вы открываете двери. Говорится, что все двери, все ответы на наши проблемы — это Евангелие. 복음으로 해결되지 않을, 복음으로 답을 내지 않을 문제가 없어요. И нету ни одной проблемы, которую невозможно разрешить с Евангелием. 100가지 문제의 답은 한 가지 복음입니다. Говорится, на 100 проблем есть один ответ — это Евангелие. 10,000가지 문제의 답은 한 가지 복음입니다. И на 1000 проблем один ответ — это Евангелие. 복음으로 답을 내지 못할 일이 없어요. И нету такого случая, чтобы невозможно было дать через Евангелие ответ. 여러분 개인의 문제와 국가의 문제, 세계의 문제도 복음으로 모든 것을 열 수 있습니다. И через Евангелие вы можете открыть все двери даже страны, 복음은 모든 것의 답입니다. потому что Евангелие является ответом на все. 천국의 열쇠니까요. Потому что это является ключом 하- Царства Божьего. 하나님이 준 열쇠예요. Это ключи, которые Бог дал вам. 복음으로 못 열 일이 없습니다. И нет такого случая, чтобы вы не смогли открыть его. 아무리 막힌 것도 복음으로 다 뚫고 갈 수 있어요. И насколько бы путь был не закрытым, с Евангелием можно открыть его. 자, 그러므로 우리 진정한 복음을 전파한다면 그 축복은 이루 말할 수가 없는 겁니다. И если будем говорить о настоящем четком Евангелии, то заключение самое большое. 마태복음 6장 33절에 복음을 전한다면 그의 나라와 의를 위하여 구한다면 이 모든 것이 너에게 더하시리라. И от Матфея 6:33 говорится, если вы будете прежде почти Царствие Божие, то все воздастся. 정말 복음만 전하면 하나님이 나머지를 다 채워주십니다. И если вы будете провозглашать проповедь только об Евангелии, все остальное Бог вам наполнит. 마가복음 10장 29절로 30절에도 이런 말씀이 있어요. Также
От Марка, 10 глава, с 29 по 30 стих. 우리가 정말 복음을 위하여 조금이라도 헌신하고 희생한 게 있다면 하나님은 영생토록 우리에게 이 축복을 주신다고 말씀하고 있습니다. И говорится, и не получил бы ныне во время сей среди гонения 100-крат более домов и братьев и сестер. 마태복음 10장 40절로 42절에도 이런 말씀이 있습니다. И также от Матфея, 10 глава, 40 по 42 стих. 우리가 복음을 전하기 위해서 작은 것이라도 희생한 게 있다면, 작은 헌신한 게 있다면 이 상은 결코 사라지지 않는다. Говорится, если ради Евангелия мы пожертвуем даже самым малым, то награда будет большим. 자, 우리 우크라이나 계신 우리 사명자 여러분을 만나 뵈서 굉장히 반갑습니다. И я очень рад, что я смогу вот так видеться с предназначенными. 지금 우크라이나에 가장 필요한 게 뭘까요? И что сейчас самое необходимое Украине? 최신 선진 무기일까요? Это разве наилучшее оружие? 대단히 강력한 군대일까요? Ну или самая важная, отважная армия? 저는 그렇게 보지 않습니다. Я не думаю это так. 그거는 세상의 사람들, 정치인들이 필요로 한 거지요. Такими вещами нуждаются именно вот политики сейчас. 전 세계와 우크라이나와 우리 대한민국 마찬가지로 모든 나라에 필요한 것은 복음입니다. И самое нужное, необходимое Украине, всему миру и даже Южной Корее – это Евангелие. 왜냐하면 이것만이 세상의 재앙을 해결할 유일한 답이기 때문에 그렇습니다. Евангелие является единственным ответом, который остановит бедствие. 하나님은 어떤 일꾼을 쓰실까요? И какого же Бог использует работника? 오직 복음을 누리고 전하는 사람을 쓰신다. Бог использует человека, который наслаждается только Евангелием и проповедует это. 오늘 이 복음의 축복을 누리고 전하는 최고의 축복자인 여러분을 만나게 돼서 Я 반갑습니다. очень рад, что я сегодня смог встретиться с самыми благословенными людьми. 네, 하나님은 여러분을 축복하실 겁니다. И Бог будет вас также всех благословлять. 기도하겠습니다. И помолимся. 하나님 감사합니다. И Бог, мы благодарим Тебя. 정말 어려운 시대에 우리는 살고 있습니다. И мы сейчас живем в трудную эпоху. 재앙 시대, 위기 만난 시대에 우리는 있습니다. И мы сейчас находимся в той эпохе, где бедствие. 이 시대에 가장 필요한 것이 복음이라는 것을 다시 한번 우리는 확인했습니다. И сегодня мы смогли заново проверить о том, что сейчас в это время необходимо Евангелие. 이 복음을 전하는 일에 평생 주님에게 쓰임받는 귀한 사명자들이 되게 하옵소서. С теми служителями ценными, которые будут знать об этой тайне и возвещать. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. В имя Иисуса Христа молимся. 아멘.